Це моя профеша. А ви ще не переобулись? Девушка, ви можете постояти? Думаю, хорошо, наче чотири дизайнери, два місяці до українського тижня моди. Такі різні можливості і так мало часу. Чи усі встигнуть підготувати колекції до Ukrainian Fashion Week? то, что вы видите, показ, который длится там 15-20 минут на подиуме, это в, среднем 4-5 месяцев тяжелой работы всего коллектива. Кто бы сомневался, что старожилы моды наймают команды с 30 людей. Основная часть у меня шьет один человек, один конструктор. А вот если что-то он уже не успевает или ему тяжело, Тон то это все і ми отдаємо другим роботникам Жану Гріцфельту, та його м'яко кажучи скромній команді. Можна тільки поспівчувати. Чи встигне Жан підготувати колекцію до Ukrainian Fashion Week? Здається, молодим потрібно звернути увагу на стратегію Ольги Льонової. Ну я думаю, що ми все здіймаємо вовремя, тому що у нас все чутка распланировано. Якщо у нас не буде ніяких збоїв по поставкам ткані, то у нас времени достаточно. Ольга Альонова український дизайнер, світська левиця, любляча мати і дружина відомого футболіста Олександра Шовковського. Обожнює власне почуття гумору, щиколотки та має татуювання на тілі у вигляді сонця. Її мета у світі моди нести красу. Її професійний девіз бути собою, стати найкращою. Годинник тікає. Ольга Аленнова, уже выпариджай, график воробництва, сабдики своей стратегии. Иншие дизайнеры лишь складывают план работы. Есть некие идеи, которые хочется воплотить. И вот сейчас подрядчики там просчитывают нам производство ткани, дизайн, принт. Поэтому на данный этап я могу сказать, что, наверное, процентов 20 готово. Уже как раз сейчас сделан заказ и ткани едут к нам. Ткань доступна очень многим дизайнерам в нашей стране, и все мы покупаем в одном и том же месте практически. Мы с ней едем на выставку Premier Vision, отбираем образцы, сэмплы новых тканей. Это французские, швейцарские, итальянские фабрики. Ну, может быть, у кого-то есть возможность ездить за границу и там покупать. Звучайно, если есть возможность, на ее грех не скористаться. Во-первых, вы можете обратить внимание на качество. То есть это очень высокое качество шелка натурального. И, соответственно, цена у него достаточно приемлемая. Далее еще больше сюрпризов. Мы приготовились, да? Алло. І переважно неприємних. Сложно роботи до світло тічають. Прікрасно. Плануємо дну, а оно не виходить. Вся правда про суворі будні чотирьох вітчизняних дизайнерів. О, І з якими труднощами стикаються кутюрі перед українським тижнем моди. Все это и даже больше у «Моя профессион». Я в своей жизни много чего пережил. Ты сталкиваешься с миллионом проблем. Каждый раз ты никогда не знаешь, откуда эти проблемы вылезут. Сложно работать, когда свет выключают. Почему-то за день до показа срочно Киевэнерго ремонтирует сети. Почему так получается? Потому что реально люди откладывают все на последний момент. Конечно, когда вот 2-3 часа нет света, уже понимаешь, что что-то можешь не успеть. Если бы такая ситуация произошла со мной, у меня был бы нервный срыв. С прошлой коллекции летней случилось так, что коллекция исчезла, то есть ее просто украли. Бывают разные отступления. Вот мы, допустим, планируем одну, а она не получается. Часто, ведь материалы подводят наших дизайнеров. Мы заказали принтованную ткань, да, вот от этой мы все-таки отказываемся, наверное. Или, допустим, мы хотим такую конструкцию, а ее невозможно подвесить. То есть приходится все это менять. Или это единственная контора, которая может тебе сделать именно то, что тебе надо. Или ты заказываешь материал какой-то в э, западной части нашей страны, потому что попросту в Киеве этого невозможно достать. И тебе все время приходится искать компромиссы. В итоге все на картинке будет прекрасно. Никто вот этих широковатостей, кроме меня, э, не знает. Что не зигра надмирный оптимизм, злые жарты с Жаном Гритцфельдом. Потому не переключайте его и вы узнаете, что же будет. Тачи по зубам молодым, нас догнать и таких, как Ольга Аленова. Да, мы работаем в таком определенном графике, все готовим заранее. Вот так вот мы живем впереди и... Украшения на голову, то, что мы с тобой обсуждали. Мы должны проработать. В вечернем варианте это может быть что-то облегченное. Нельзя, может быть, тоже перья. Ага, Оля прокололася. Так и не вся ее коллекция готова. Время это само накаляется. этим все время его не хватает. Ты же помнишь, о чем мы говорили? Ты пробовала делать образец? Нам нужно попробовать. Я же повторяю, ну, естественно, плюс у нас есть еще вариант соревнования.